Ну что, ребят, я делаю коллабу с кое-каким ютубером, и вы знаете его, да, и это Алга. Ну что, а мы начинаем. Кстати, это Плачекинга, надеюсь, вам понравится. Они в белом городе, и тут они встречают какую-то Селена голубой, и она говорит, что давайте дружить, и они ее берут в компанию. Они идут в лес, строят большой дом и делают много всего крутого. И после этого тут к ним они делают лес и потом катаются на машине. Ну, жарят шашлыки и все такое. И тут к ним приходит какая-то Котеева и говорит, что хочет кое-кому отомстить, поэтому помогите. И они говорят, что хорошо. И вот они решили сделать гонку, и выиграл это Газ. Но было очень быстро, красиво и круто, и всем очень сильно понравилось. Они приходят в лабораторию Котеевы, и она говорит, что хочет кое-кому отомстить. И она делает нейлонку из Спайка, и потом звонит Алгасу, и он не понимает, как же это возможно. Ну и вот, к нему подходит робот и тоже офигевает. А она говорит, что кое-что надо сделать. Они с роботом идут в отель и дают много монет, чтобы пойти. И они говорят на квартиру 67 и берут ключ. Котеева уже все делает. Ну и вот она берет крюк и залазит к ним. И вот ему опять она делает через нейлонку и звонит Аугусу, как будто это Спайк, и говорит, что надо идти вниз, и там Спайк. И он идет. После этого он идет, но никого не видит. И она заходит к нему в отель, в комнату, и хочет взять ее классный, красивый компьютер. И вот приходит Алгас, потому что и друзья, и Коля, и Артем, и этот задержали ее, потому что так делать нельзя. Ну и вот ее посадили в тюрьму. Ребята, завтра выходит видео про Chicken Gun, как я буду там играть с кое-кем. Ждите!